Ну что ж, всем привет, с вами канал Baltic Sails. Мы собираемся уходить с Марбельи. Сейчас прогреваю мотор и вперед. Марбелья в целом красивый город, здесь действительно неплохо. Погуляли по набережной, можно до другого города прям по набережной дойти. Когда гуляете, видны очертания Африки, Гибралтара, прекрасные горы. Замечательные люди. Ну вот Марина нам, конечно, не полностью понравилась из-за вот этого стены понтона. Нам достаточно тяжело на нее залазить с коляской совсем. Нам выделили такую вот доску, но это потребовало время. Ну и лодку водит время от времени, поэтому доска тоже съезжает, падает. Так себе условия. Но маринеры старались, они пытались как-то решить проблему. Вот нашли доску, пытались помочь, решить ситуацию. Так что, долго стоять здесь неудобно, потому что Веронике с детьми просто самостоятельно выйти погулять невозможно, например, да. Нужно постоянно всей компании. Сначала выгрузились, потом загрузились. Это геморно. Ну ладно, сам город нам понравился. И маринеры тоже молодцы, помогали. Сделали все, что от них возможно. Прощай, Пуэрто Депортиво де Марбелья. Марбелья. Горы, Гибралтар. Дальше в путь. Ветер сегодня на порывах должен быть 12 узлов где-то. Сейчас он сбоку, справа, по правому борту, но порывов пока нет. То есть где-то у нас, сколько там, 5 узлов дует. Но я вот открыл Генуя, потому что сейчас мы будем там обходить, и должен в даунвинд ветер уйти. Генуя будет лучше с этим направлением ветра работать, а грот надо расчехлять, доставать. Здесь, конечно, сложная ситуация с маринами. Чтобы покинуть одну, нужно договориться с другой, потому что иначе вы можете никуда не попасть. Мест нет, и все. Такое вот Средиземное море. Мы вчера, когда звонили, места не было, но вот сегодня сказали, что место освободилось. И дали нам это место на 3 дня. Но тут важно еще, чтобы пока мы доплывем, чтобы они не забыли о том, что нам дали место. Вода, если заметно здесь на видео, еще довольно-таки странная, потому что здесь есть течение. Пролив Гибралтарский еще и влияет на ситуацию воды в данном месте. Она так выглядит, конечно, странно, но особо вроде как нам не мешает. Мы идем с Генуя и мотором 6 узлов. Не было бы течения, может, побольше бы шли. Нам остался где-то час пути. И вот у нас по левому борту здесь Фуэнгирола. Там есть Марина, говорят, красивый город. Но Марина не ответила нам. Мы звонили, никто не взял трубку, чтобы узнать, есть ли там места. А у нас вариантов нет, и приплытия нет места. Поэтому мы направляемся в Бенальмадена. Это как раз прямо по курсу находится город. Марина, которая нам все-таки выделила сегодня одно место. На 3 дня, кстати. Осталось полчаса до захода в Марину. Уже город виден хорошо. Подбешивают вот эти вот волны. Частые-частые. Где-то полметра. Но я не знаю, это, наверное, проливное течение, потому что нам что-то помогает идти. Ну, еще какой-то свел сбоку приходит. Я не знаю, откуда он. Ну, ясно. Очень много разных небольших, но частых волн. Немного раздражает. Ветер в корму 180 градусов, поэтому стабилизировать лодку никак не получается. И вот она так вот
раскачивается все время. Какие-то волны, которые побольше приходят, но они как-то соединяются, видимо, и становятся больше, пытаются развернуть лодку. Часто так неприятно. Ну вот мы встали на вейтинг понтон. Это где заправка Repsol. Ну я сейчас иду оформлять бумаги, и тогда будем искать свое место. Собственно говоря, мы пришвартовались. И вот здесь уже понтон такой нормальный, доступный, можно выходить на берег. И теперь наш трап пригодится. Выглядит теперь все по-настоящему по-средиземноморски, а не как в Марбеле. Ну и у нас такой закат, полюбуйтесь. Короче, мы вышли погулять в новом городе, и у нас все это ситуацион. Все, что мы не предлагаем, не подходит. Если мы идем в одну сторону, надо идти в другую сторону. Если мы идем в ту сторону, куда надо ему, он идет в другую сторону, потому что уже не подходит. И так далее. Тянет ручку, чтобы взяться за ручку, ему даешь ручку, он не хочет больше ручку. Такой вот тяжелый период. Пойдем домой. Когда-то он пройдет, и начнется второй тяжелый период. Пойдем домой. Пойдем домой, включим мультик. Но пока полет нормальный, со вторым это еще предстоит только в будущем. У нас уже следующий день. Предыдущий вечер и ночь была неплохая, но вот где-то рано утром каким-то образом сюда стал заходить свел в эту марину. Я не знаю, наверное, на камере, как обычно, не видно, но по лодкам можно увидеть. И он заходит разной высоты. И здесь вода гуляет, так вот где-то на полметра даже бывает. Лодку водит. Мы стоим как будто на якоре. Чтобы вы понимали. Вот мы шатаемся так. Еще сосед наш отсюда уехал. И теперь болтает вообще сильно. Хотя ничего такого сверхъестественного нет. Ветер там, 20 узлов максимум на сегодня был. То есть такого прям, о боже мой, нет ничего. Неспокойно, конечно, в марине. Я вот уже поставил пружины. Лодку постоянно то подвигает, то отодвигает. И как вы видите, вот у нас лестницей, ударилась лодка с утра самого. И теперь она кривая. Вот здесь она не прикасается к борту, а здесь прикасается. Криво теперь, А проблема в том, чтобы поставить трап, нужно скинуть лестницу. Потому что иначе лестница здесь стоит, а здесь теперь трап у нас. Такие дела. Снимать ее каждый раз неудобно и ставить. А если ее снять, если выпадешь за борт, то неудобно забраться на лодку. О, шатает, непонятно. Это средиземноморская, конечно, швартовка, марины. Ни понтонов, ничего нет. И вот так вот стоим, качаемся, как на якоре. Сосед качается. Большой сосед качается. Вот, на большой яхте. Всех качает. Ну тут еще, видите, метр получается прилив-отлив.
из океана. И сейчас как раз прилив. Но, блин, сегодня почти весь день качает с самого утра. Надеюсь, что потом дальше, там от Алмерии, там уже вроде полметра всего прилив-отлив. И будет все выглядеть спокойнее. Пока нам, конечно, неудобно. Вероника самостоятельно выбраться из яхты не может. Детей самостоятельно взять не может. Ну, ничего, короче, не может. Только когда я выхожу, я немножко расслабляю нос, подтягиваю корму, чтобы нормально можно было выйти на берег. Но сейчас, так как лодку вводят постоянно, у меня еще здесь наискосок были с пружинами. Но я сейчас пружины переставил вот по бокам. А вот эти наискосок, которые были, ну, все равно толку от них тут мало. Просто можете посмотреть, что мы закрыты со всех сторон. Вот понтон, вот понтон. Там волнорез дальше идет. Полностью закрыто. А волна куда-то как-то проходит. Откуда-то. Хер поймешь откуда. Собственно говоря, пока нам эта средиземноморская швартовка не очень нравится. Комфорта в марине никакого. Ну вот посмотрите, у человека как мачта двигается. По факту на якоре было бы комфортнее. Просто холодно сейчас ночью на якоре стоять. Вот так вот нас болтает тут. С пружинками туда-сюда. Вот она болтается. Как на якоре, даже хуже. Чтобы вы понимали, ветра нет вообще. В море просто волна метровая. Все. Да. А это внутренняя часть марины, которая находится в таком вот месте, где все рестораны. Мы думали, что может быть сюда завтра перешвартоваться, если будет какое-то место. Ну вот, например, вы здесь стоите, а тут в окно люди едят рядом. Ну и если кормой сюда швартоваться, все ходят, смотрят. Что ты вообще думаешь? Какие у тебя мысли? Моя самая первая мысль, на самом деле, когда мы сюда пришли и зашвартовались, насколько профессиональные маринеры. Ребята, когда вот люди делают качественную работу, во-первых, за этим очень приятно наблюдать, и вот как-то они к себе предрасполагают. Во-первых, насколько они вот, знаете, они вот все на расслабоне делают, но все очень четко, конкретно, быстро. Даже вот как они ловят эти швартовы, все привязывают. За ними даже наблюдать приятно. А еще, что немаловажно, по сравнению с предыдущей Мариной. В предыдущей Марине нам помогали только потому, что у меня
Slavik's Face. Знаете, такое славянское лицо, которое показывает недовольство. И где мы уже, извините, за подробности матом ругались на них. Что это просто невероятно, невозможно. И тогда они там, закатив глаза, с такими комментариями: ой-ой-ой-ой-ой, что ж вы ругаетесь, да? Дали нам эту дурацкую доску. А здесь, я не знаю, что они подъехали, они просто что там спросили, как дела, что, как у вас там это, что, и сами... Они подъехали, приняли наши веревки швартовые, привязали, потом подали Нет, муринг. сегодня, когда они делали обзор, во-первых, они на машине ездят и делают полный осмотр, что здесь вообще происходит. То есть они в курсе всегда, что происходит. Это, во-первых. Во-вторых, вот они сейчас сегодня к нам подъехали, спросили там так и так, и дали советы, как привязаться. Вот он поехал, посмотрел, соседи у нас там имеются, не имеются, чтобы там вот этот второй муринг поймать с воды, привязаться и так далее. Вообще, на самом деле, такие мелочи, они, сразу замечаются, это во-первых. Второе, конечно, место очень красивое. И мне этот город, на самом деле, намного больше нравится, чем Марбелья. Марбелья, мне, знаете, ассоциируется, вот сразу, как сходишь на берег, с каким-то криминалом. Вот таким, знаете, за красивой картинкой. А здесь вот как-то уже, хорошо, здесь как-то поспокойнее, поцивильнее, вот так вот скажу, поцивильнее. Красиво здесь. А маринеры в предыдущем марине, да. Я когда начал ругаться, что нам не выйти вообще, никакой трап не поставить, просто невозможно, потому что угол слишком большой, и на стенку не залезть, взяться не за что, там нет ни столба, ни утки, ничего. Начал ругаться, и этот маринер такой: ой-ой-ой-ой-ой, говорит, что ж вы так, чего вы ругаетесь, типа там это, какие у вас проблемы, вам же просто не выйти с лодки. И все, других-то проблем нет никаких. Он так не сказал, это мы уже диалог додумали после его ой-ой-ой-ой-ой. Какие проблемы-то? Нет никаких проблем. Ну что ж, у нас сегодня следующий день. Получается, предыдущие полночи были так себе. И сегодняшняя ночь вообще была бессонная, потому что так колбасила лодку, пыталась постоянно оторвать от причала. Какой-то свел в марине откуда-то образуется, идет на лодку, лодка приподнимается, от стены, от понтона отталкивается волна и пытается оторвать, лодку от пирса. Я ночью несколько раз перевязывался и в итоге оттянул ее максимально от понтона, чтобы не думать об этом, потому что мы уже лестницу погнули купальную. Вчера еще рогами ударились, которыми динги поднимаем. И, там у меня приборы для гриля висели, и лопаточку барбекю потеряли. Мне лопаточку жалко, это была мамина лопаточка. А лестницу? Она не была маминой лестницей. Понятно. Такое место, и местный сказал здесь, который ходил, подошел ко мне сегодня с утра, сказал, здесь часто такое бывает. Именно в этом месте. Там в Иннер Марина, немножко получше, там есть ветер, да, но вчера ветра не было, ночью ветра не было. То есть вообще ничего не было, это не какой-то там шторм, знаете. Просто, какое-то волшебство непонятное. Пойдем тут. Так что неприятно, я вообще не спал. Вероника там тоже спала, не спала. Там еще и другие причины. А я постоянно ходил, подтягивал лодку. И в итоге, когда стало все комфортно, хорошо, в плане не том, что не было колбасни лодки там и не пыталась ее оторвать от берега, а в том, что я был убежден, что сейчас привязаны так, что ничего ни обо что не ударится, и такой там максимальный дал лодке гулять, чтобы она тормозила немного сильные эти толчки. И проснулся Витя. Поэтому потом я укладывал Витю спать,
И только потом, короче, лег сам спать. А потом уже встала Вероника с Велей. А Веля встает громко. И, в общем-то, по плану мы должны были завтра уходить отсюда, потому что, ну, вот эта вот метровая волна, чтобы вы понимали, она метровая, да, но она там злая такая, как бульдог, короче. Вот она делает, получается, такой свел здесь в Марине, и мы вот как раз пропускали это время, чтобы пойти уже не по такой сильной волне. Завтра она должна быть уже нормальной. Но мы, скорее всего, никуда не пойдем. Не, мы уже точно никуда не пойдем, потому что, короче, сегодня никто не спал, хочется отдохнуть, а мы вообще за эти несколько дней так и не отдохнули. Да мы даже вот в океанариум не сходили. Он ровно. Да, океанариум здесь вот прямо вот от лодки рядом, и мы идем в него завтра уже. Завтра должна быть хорошая погода, и спокойно выйдем и пойдем посмотрим. Сейчас уже вечер, и Марина внутренняя выглядит таким образом. В принципе, получить здесь место, наверное, это как бы везение, потому что, ну, понятное дело, здесь в основном все занято. Но это самая закрытая часть Марины. Здесь так-то, конечно, круто. Мы думали сегодня просить, чтобы нам дали здесь место, но нам, скорее всего, дали бы место не здесь, где вот тихо, а вот там же тоже первая линия от основной Марины. Но там тоже он болтает их всех. Меньше, конечно, чем нас, но болтает. Ну, вроде погода восстановилась, как только закончились волны, они, получается, юго-западные были и заходили сюда, там вход, поэтому они как-то там проходили, от стенки отталкивались, и сюда вот, короче, их гнало. Такие довольно-таки массивные, поэтому лодка вот так постоянно прыгала, пыталась оторваться от пирса. Потом вчера, вот, например, трицаху дуло, но волны уже развернулись по другим углом к Марине, и сразу же стало комфортно. Даже несмотря на то, что дули порывы, все хорошо стояли. Проблема была только, под каким углом сюда заходят волны из моря. А сегодня так вот стоим, хорошо, спокойно. Никого не болтает. Вероника там возмущалась вчера или позавчера по поводу того, что невозможно так стоять, невозможно никуда сходить в такую погоду. Ну а с другой стороны, я объяснил ей, почему мы стоим. Мы стоим, потому что нам нужно было переждать вот эти вот нехорошие 2-3 дня в Марине. Просто обычно Марины защищены от волн, ветра, а здесь вот получается, что если волны идут под тем углом, то вообще некомфортно стоять. Ну ладно, все прошло, и нам главное не дождаться момента, когда снова будут волны метровые под таким углом, который для этой Марины некомфортный.
Сегодня мы наконец дошли до Sea Life. Там вот мостик, видите, синий. И вот буквально чуть дальше пришвартована наша лодка. Вот мы прошли. И вот он, Sea Life сразу. Идем сегодня туда. 42 евро получилось на двоих. Плюс Витя 17 евро. Но мы не сказали, что ему уже есть 2 года. Она его просто не увидела. У нас двойная коляска, и Витя сидит внизу. И она увидела только Беллю. Пошли отсюда быстрее. Но мы здесь только на час. 60 евро за час. Ну вот пришло время покидать этот замечательный город. Нам он понравился. Здесь мы отстояли 4 дня. 2 дня было так себе, потому что волна была в марине и качала. И 2 замечательных дня последних, которые были очень комфортными. Город красивый, марина вообще тут изюминка. Если вы посмотрите на Google Maps, вид сверху, она выглядит вообще очень красиво. Ну, дальше направляемся. Всем пока. Подписывайтесь, до новых встреч, ставьте лайки, не забывайте. Пока-пока.